12 серпня під час спільної наради керівництва слов'янської райдержадміністрації райради та голів сільських і селищних рад торкалися питання обліку акцизного збору на території Слов'янщини. Інформацію щодо обсягів податків, які надійшли до бюджету сіл та селищ слов'янського району з реалізації підакцизних товарів, озвучив заступник начальника слов'янської ОДПІ Сергій Петровський. З початку року району по Слов'янському району поступило даного налогу 293 тисячі Благодаря проделанной работе, конечно, наблюдается позитивная динамика увеличение поступлений. В феврале поступило 35 тысяч, в марте 36 тысяч, в апреле 44 тысячи, в мае 53 тысячи, в июне 59 тысяч, в июле 63 тысячи акцизного налога. Нагадаємо, у 2015 році акцизний податок від проданої в роздрібній торгівлі, алкогольної продукції, тютюнових виробів та паливно-мастильних матеріалів, у розмірі 5% від обсягів продажу почав надходити до міських бюджетів та доказних сільських і селищних рад. Проте практика свідчить, частина суб'єктів підприємницької діяльності ухиляється від сплати такого виду податку, не маючи при цьому касових апаратів. Крім того, за даними Слов'янської об'єднаної податкової інспекції в окремих сільських та селищних радах Слов'янщини зареєстровані лише одинице платників акцизного податку, інші ведуть тіньову діяльність. Почему-то зарегистрированы пока плательщики данного вида налога в количестве один человек. Это Андреевский сельский совет, это Дмитриевский сельский совет, это Малиновский сельский совет, это Крещанский сельский совет. Заступник начальника податкової інспекції закликав спільноту Слов'янського району створити власну моніторингову групу на кшталт тої, що функціонує в Слов'янську. До її складу входять представники податкової інспекції та правоохоронних органів, а також громадських організацій, які здійснюють перевірку приватних підприємців у розрізі чесної сплати податків від продажу підакцизних товарів. Такі дії мали б позитивний вплив на обсяги надходження до бюджетів. Однак, керівник райдержадміністрації в свою чергу закликав податкову до більш якісної роботи. повинні Не нам предлагать эту мониторинговую группу. Вы прекрасно понимаете. Мониторинговая группа, которая создана, это все, ну, мягко говоря, ну, не незаконно, но мягко говоря, не совсем законно. Все это Вы сами, сами начнете нам рассказывать о том, что нельзя проводить проверки, у нас мораторий на проверки и все остальное. Это, это работа ваша. Привлечение э, общественных организаций. У нас достаточно сельских советов, которые головы все владеют этой ситуацией. Вы мне лучше скажите другое. По Славянскому району, насколько я знаю, плательщиками акцизного сбора являются по большому счету только заправочные станции, которым деваться некуда, и кроме там бензин, табак и алкоголь, они, им деваться некуда, они являются плательщиками. Как обстоит работа с магазинами, с частными предпринимателями? Меня вот этот вопрос интересует. Сколько, сколько уже появилось у нас сейчас плательщиков? Насколько я знаю, на середину июля у нас было 59, по-моему, Плательщиков это еще мне лыско докладывал. Но это были только заправочные станции. Меня интересуют по частным предпринимателям. Заправочных станций у нас по району только две зарегистрированы. Остальные все частные предприниматели и предприятия Святого района, которые уплачивают отцизный налог от от реализованных алкогольных изделий и табачных изделий. Голови сільських та селищних рад в рамках засідання в озвучили конкретні факти порушення закону підприємцями та обурились просушуванням інформації в структурі податкової. П'ять тисяч гривень, там з копійки ми беремо, 5 тисяч гривень зібрали акцизного збору в Майкрівський сільський совет. Сім точок реалізації подакцизних товарів. От беремо 5 тисяч, це оборот 100 тисяч гривень. Ділимо на 180 днів. полгода. Получается, и делим на среднюю цену бутылки водки. 60-65 гривен. Получается, что на территории сельского совета каждый магазин в день продает одну бутылку водки. Без сигарет. Без сигарет. Выпили по покорю. Почему обратить внимание на этот, на этот факт? Где-то, наверное, в феврале месяце зашел в магазин, была очередь, и когда я покупал спиртное, пробили мне чек. А люди аж удивились, на что себе стукал, пробывает чек. И тогда я понял, что только мне его пробивают. И еще кому-то незнакомому, кто заходит. Понимаете? Вот в чем ситуация. Но мы же не можем стоять целый день и а кто выводил, кто сел. Вы не, не работают кассовые аппараты. Абсолютно. Можно обратиться к жителям вашей громады и указать на то, что данный вид налога идет в местный бюджет. И требовать... Забыли, каждый, каждый, треб... каждый должен требовать... Кас, э, чек от кассового аппарата Фискальный чек Это, Это обязательно быть Это... Подождите, подождите. Фискальная служба так, должна Подождите. население Должны заниматься вы По поводу вашей мобильной группы от этой. Или наведите там порядок и прекратите утечку информации Потому что она только со Славянска выехала а, В Приволе <laughs> уже магазины все закрылись Те что торгуют Под акцизными товарами Это первое Второе по поводу оповещения людей О том что они дол должны получать чек Имеют случаи, вот я хотел бы и с вами посоветоваться, как в этой ситуации поступать, когда торгуют алкогольной продукцией, не акцизной вообще абсолютно. Это ни в коем образом не ведомство сельского совета там, бороться с этим делом. Но факты имеют Что место. Но факты имеют... Это 5-литровые бутылки водки, вот эти бутыля, и, дают, и продают их на разды. И продают, и оборотом, я вам скажу, ну просто, я считаю, многомиллионный это происходит в районе оборотов. Есть фирмы, которые развозят ее, эту водку по этим торговым точкам. Она находится там мало того на этих торговых предприятиях. Это можно рейдовыми проверками, в принципе, обрубить эту голову за один, за один раз просто-напросто. В нагляд просто берут, наливают с пятилитрового бутылка. Где, и... где ваше обращение? А? Где ваше обращение? Ну, вот ну вот ну, ну, мы вам обращаемся. Ну, пожалуйста, обратите обратиться. Я просто ставлю в У підсумку Олег Власов пообіцяв взяти під особистий контроль рішення означених проблем та знайти дієві шляхи подолання, тіньових схем, в торговій мережі. Я думаю, це вже коли появится новий начальник. я краще це на свій контроль, Значить, ми цю групу. Але група, Повірте, ніхто не будет знать, когда і где она может появиться. Это уже просто как появится новый начальник. Я эту группу организую и закроем мы этот вопрос. Но со своей стороны вы продолжаете мониторить, потому как что это за фирмы, откуда они, мы должны концы знать по этим фирмам.